Самые актуальные новости дня в эфире телеканала «Милет». Информационная программа «Хаберлер». В студии Нариман Тарсинова. Корреспонденты нашей службы новостей уже готовы рассказать вам о самом интересном за этот день. 90 граждан из числа реабилитированных станут обладателями квартир в микрорайоне Фонтаны. На 88-м году жизни скончался поэт и писатель Реза Фазыл. Четырехлетний Сейдхалил Сейдмеметов нуждается в помощи. У ребенка детский церебральный паралич. В рамках празднования Дня матери в Крыму состоялся конкурс «Самая лучшая мама на свете». Полуфинал международного песенного конкурса «Турквижн-2016». Кто представит Крым в Турции? О всем самом интересном смотрите в нашем выпуске. Президент России Владимир Путин подписал указ, который признает действительными воинские звания, документы об образовании и квалификации проживающих в Крыму и Севастополе граждан Российской Федерации, поступивших на военную службу. По контракту Вооруженные силы России документы о прохождении ими военной службы. Документ опубликован на официальном интернет-портале правовой информации. Подписанный президентом указ вступает в силу со дня его подписания. 90 граждан из числа реабилитированных станут обладателями квартир в микрорайоне Фонтаны. Сегодня председатель Государственного комитета по делам межнациональных отношений депортированных граждан Заур Смирнов провел рабочее совещание по состоянию готовности к сдаче многоквартирного дома для репрессированных граждан. Подробнее в сюжете Алиме Кайбулаевой. На выездном совещании председателю Государственного комитета по делам межнациональных отношений депортированных граждан Республики Зауру Смирнову доложили о проделанной работе и о состоянии готовности дома. Участники совещания смогли оценить работу специалистов, побывали в нескольких квартирах. По словам Заура Смирнова, квартиры по адресу микрорайон Фонтаны, Кантар 3 получат очередники, которые числились в администрации Симферополя. Безусловно, это очередники из числа реабилитированных граждан, которые, многие из них более 20 лет простояли в очереди на получение жилья. Это те, кто состоял в очереди именно в Симферопольской администрации. И, конечно же, мы эту работу будем продолжать. У нас, согласно федеральной целевой программы, еще не один жилой дом. По Крыму еще сотни семей будут получать жилье до 2020 года. Поэтому, конечно, вот то, что сегодня мы здесь видим, это фактически общая командная работа многих ведомств Республики Крым, строительных организаций. И я думаю, что люди оценят эту помощь, которая им в виде этих квартир. И в то же время, конечно же, это все делается в рамках реализации указа президента Владимира Владимировича Путина о реабилитации репрессированных народов. Все произведено в соответствии с проектом. Естественно, здесь люди, возможно, еще захотят какие-то коррективы вносить для себя, но для того, чтобы жить, здесь полностью созданы все условия, квартиры отапливаются, подключены все сети. Заместитель начальника службы капитального строительства Республики Крым Римзи Асанов в свою очередь отметил, что последние 3 подъезда, а именно 90 квартир 180-квартирного дома, полностью готовы принять жильцов. Здесь созданы все необходимые условия для жизни. На сегодняшний день строительная готовность на 100% готова. Заведены все инженерные сети. Люди при заселении будут с электроэнергией, водой, лифтами, отоплением. Все 90 квартир поставлены на кадастровый учет, поэтому к заселению дом готов. На сегодняшний день объект передается управляющей компании, которая принимает всю техническую составную дома. Это и водопровод, электроэнергия, лифты для эксплуатации последующим этого дома. Уже завтра строительная компания подключит воду, газ и проверят работу лифта. Дом готов. Сейчас, в течение каких-то 5-6 дней дом будет введен в эксплуатацию. Я думаю, что кроме того, что это такими большими усилиями все это было сделано, были какие-то проблемы, я думаю, что это все уже решилось. Завтра мы даем тепло на жилой дом, подаем воду, включаем лифты, проверяем, что все было готово к заселению жилого дома, чтобы не было каких-то эксцессов при заселении жилого дома. Торжественное вручение ключей от квартир планируется на 10 декабря.
Алимия Кайбулаева, Аким Бекиров, телеканал «Миллет». На 88-м году жизни скончался выдающийся крымско-татарский поэт и писатель Реза Фазыл. Сегодня с ним попрощались друзья, родственники и соотечественники. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب. Реза Фазыл родился 30 мая 1929 года в селе Барын Карасу-Базарского района. В 1944 году вместе с частью депортированного из Крыма крымско-татарского народа Реза Фазыл попадает в Макарьевский район Костромской области. В 1965-1980 годы работает переводчиком в первой издаваемой на крымско-татарском языке в Ташкенте газете «Ленин Байрага», начальником отдела. В 1980-1994 годы заведующим отдела поэзии в издательстве журнала «Елдыз» и ответственным секретарем. С 1975 года Реза Фазыл был председателем Союза крымско-татарских писателей. Большая утрата для моего народа. Я думаю, что в наших, вообще, как мусульман говорят, это все от Бога, Алладан. Поэтому я желаю семье его, внукам здоровья, долголетия. Пусть вечная память останется Реза Фазыл в сердцах моего народа. Эльвида, Реза Фазыл. Реза Фазыл первый забил тревогу о состоянии крымско-татарского языка. Он организовал акцию «Анатолия Угрунда Куреш» – борьба за спасение крымско-татарского языка. Реза Фазыл не пропускал ни одного мероприятия, касающегося языка и литературы. Где бы я его не видел, он всегда говорил о теме крымско-татарского языка. За свою жизнь он сделал очень много, всегда болел и переживал за свой народ. Я предлагаю продолжить его дело. Давайте соберемся и осуществим идею его программы под названием «Борьба за спасение крымско-татарского языка». Телеканал «Миллет» выражает свои искренние соболезнования родным и близким поэта и писателя. Асан Бибулаев, Эдем Исмаилов, телеканал «Миллет». Свои соболезнования родным и близким Реза Фазыл выразили Духовное управление мусульман Крыма и депутат Государственной Думы Руслан Бальбек. Экс-президент Украины Виктор Янукович дал сегодня показания в режиме видеоконференции в качестве свидетеля по делу о беспорядках в Киеве в 2014 году. В беспорядках на Майдане Незалежности в Киеве зимой 2013-2014 годов погибли более 100 человек. После госпереворота новые украинские власти возложили ответственность за гибель людей на Януковича и спецподразделения МВД «Беркут». Бывший президент эти обвинения отрицает, заявляя, что не отдавал приказа стрелять по митингующим и даже поручил вывести из Киева все подразделения милиции. У крымчан осталось 2 дня, чтобы воспользоваться правом получения средств материнского капитала. Срок подачи заявления на получение единовременной выплаты истекает 30 ноября. Она составляет 25 тысяч рублей, сообщает пресс-служба управления Пенсионного фонда России по Республике Крым. Воспользоваться правом на получение единовременной выплаты могут все семьи, которые получили право на соответствующий сертификат до 30 сентября 2016 года и не использовали всю сумму материнского капитала на основные направления. 4-летний Сейд Халил Сейдмеметов нуждается в помощи. Диагноз мальчика – детский церебральный паралич. Сейд Халил прошел курс лечения во многих больницах. У него прослеживается динамика на выздоровление. На повторное лечение Сейд Халила готовы принять в Институте медицинских технологий в Москве, но стоимость курса составляет 189 тысяч рублей. Таких денег у семьи нет. В мае Сейд Халилу Сейдмеметову исполнится 5 лет. По словам матери, он родился совершенно здоровым. Спустя 2 месяца после рождения мать ребенка стала замечать, что ребенок не может самостоятельно держать голову. Обратились к врачам, но их успокоили, сказав, что опасаться нечего. 4 месяца Сейд Халил заболел ОРВИ и попал в больницу. Только тогда врачи заметили отклонения в развитии. Съездили к невропатологу, она посмотрела, сказала, вам надо курс лечения, но назначил его на дом. Мы до 8 месяцев дома его лечили, но надо было, наверное, раньше лечь в больницу. У нас
нам это не помогло, то, что мы были дома. Когда мальчику было около года, ему поставили диагноз ДЦП. С тех пор Зульфия Ханым лечила сына в различных больницах и санаториях Крыма. В марте этого года при поддержке Русфонда Сеид Халил прошел курс лечения в Институте медицинских технологий в Москве. Лечение дало результаты. Мальчик начал самостоятельно держать голову, стал более эмоциональным, реагирует, когда к нему обращаются, и даже заговорил. Кого любишь, Балам? Ага. Еще кого любишь? Да. Кого еще любишь? Анна. Еще кого любишь? Карбаба любишь? Да. Но в целом состояние Сеид Халила тяжелое. Для достижения лучших результатов нужно каждые 6 месяцев проходить повторный курс лечения в Институте медицинских технологий в Москве. Врач, наша невролог, которая нас там лечила, она нам сказала, вам хотя бы 3-4 раза в год надо пытаться попасть к нам. Для того, чтобы ребенок, у них такие как перспективы на ребенка, они сказали, что может быть и пойдет, но для этого надо это лечение, их лечение. 2 недели лечения в московской клинике стоит 189 тысяч рублей. У семьи таких денег нет. Мама ребенка не работает, так как вынуждена ухаживать за сыном. Живут на пособие по уходу за ребенком и его пенсию по инвалидности. Отец Сеид Халила, испугавшись сложности, ушел из семьи, когда мальчику было 2 года. Не посещает ребенка, даже алименты платит нерегулярно. Через каждые полгода ложимся на Титова. Сейчас вот у нас еще проблема такая, он у меня никак не перестанет кусать пальцы. Вот. Кусает пальцы, и для того, чтобы он этого не делал, мы сейчас и у психиатра уже на учете состоим. Сеид Халил – позитивный, жизнерадостный и улыбчивый ребенок. Мама Сеид Халила мечтает увидеть, как ее сын начнет ходить и как все дети станет полноценным членом общества. Обращается ко всем неравнодушным с просьбой оказать помощь Сеид Халилу. Реквизиты банка: РНКБ, расчетный счет 40 70 38 10 14 01 30 40 83. Телефон матери +7 978 718 70 59. Айша Шулакова, Асан Зивадинов, телеканал «Миллет». В районе города Алушта упал частный вертолет. В результате крушения погибли 3 человека. Их личности устанавливаются. До ближайшего населенного пункта более километра. Разрушений и жертв среди населения нет. По предварительной информации, вертолет вылетел из Ялты и направлялся в Белогорск. Сейчас на месте катастрофы работают специалисты МЧС, скорой помощи и правоохранители. Устанавливается принадлежность воздушного судна и причины инцидента. В Центральную городскую библиотеку города Судак с рабочим визитом прибыли представители медиацентра имени Исмаила Гаспринского. Работникам и гостям библиотеки были представлены новые книги, журналы и газеты. Присутствовала на презентации наш корреспондент Султания Меджид. За 2016 год медиацентром имени Исмаила Гаспринского была проделана большая работа. Были открыты издания газет и журналов для репрессированных народов и издано 19 книг на разных языках. По мнению заместителя директора медиацентра Шевкета Мустафаева, эти печатные издания послужат хорошей основой для получения и сохранения знаний. Организация молодая, ее основная цель – это восстановление исторической справедливости в отношении депортированных народов. И поэтому при медиацентре организованы редакции народов, которые были депортированы. Это у нас есть уже редакции немецкой газеты «Хофнунг», армянского журнала «Голос Массиса», таврическая газета «Греческая», болгарский «Вестник». Для крымских татар издается газета «Яңы Дунья» и литературный журнал «Йылдыз». О проблемах крымских татар рассказывает газета «Мираба» на русском языке. На презентации присутствовали сотрудники образовательных учреждений, работники и гости библиотеки, а также представители администрации города Судак. Среди них и заместитель главы администрации города Судак Эмирсали Аблялимов. Большинство литературы, которая была представлена сегодня, издается на крымско-татарском языке, армянском, болгарском, немецком языках. И это очень важно, это развивает толерантность. И я думаю, что после сегодняшней презентации наши судакчане, наши читатели также примут участие и начнут более активно выписывать наши газеты. Заведующий сектором по межнациональным отношениям администрации города Судак Руслан Усманов отметил важность таких мероприятий и выразил благодарность от лица администрации. Данные презентации являются очень важными для всего Крыма. От администрации города Судака мы хотим выразить благодарность
медиацентра имени Гаспаринского за проведенными ими презентацию в нашей библиотеке. В ходе мероприятия Центральной городской библиотеки города Судак были подарены 19 книг. По словам заместителя директора медиацентра Шевкета Мустафаева, книги, выпущенные медиацентром, предназначены только для государственных учреждений и использоваться в коммерческих целях не будут. Султания Меджида, Кимбекиров, телеканал Миллет. В Крыму прошел конкурс «Самая лучшая мама на свете». Участниками конкурса стали представительницы 10 национальностей Крыма. Его провели во Дворце культуры профсоюза в рамках празднования Дня матери в России. На конкурсе присутствовала и наш корреспондент София Шукурова. Поддержать традиции бережного отношения к женщине и отметить значение в нашей жизни главного человека – матери. Именно это является целью данного конкурса, рассказывает организатор Гульчер Зикирьяева. Многонациональный творческий конкурс «Самая лучшая мама на свете». Сегодня у нас на сцене представительницы разных народов. Они вместе. Их объединяют общие заботы, материнские заботы. У мамы нет национальности. Мы желаем всем мамам, всем женщинам в нашей стране, на всей земле добра, мира и благополучия. Первым этапом конкурса было приветствие представительниц 10 народов Крыма – русских, крымских татар, украинцев, азербайджанцев, белорусов, казанских татар, эстонцев, немцев и молдаван на родном языке. Кроме этого, свои таланты и способности продемонстрировали юные коллективы Дома дружбы народов. Участники конкурса представляли культуру, традиции, национальные танцы и песни своего народа. Каждая мама старалась показать, насколько она и ее ребенок талантливы. Зарема Османова приехала из города Саки. Сегодня она представляет крымско-татарских матерей. Сегодня я представляю крымско-татарских матерей. Наши мамочки самые красивые, заботливые и сильные. Мы с дочерью исполним национальный танец матери и дочери. Кристина Кушнир – представительница немецких матерей. Она вместе с дочерью исполнила песню на родном языке. На этом конкурсе все было не как обычно. В этот раз матерей поддерживали дети. Именно они оценивали их выступление. Сегодня моя мама участвует в конкурсе, и я ее поддерживаю. Я ее очень люблю, потому что это самый родной и близкий для меня человек. Она с детства и по сей день меня поддерживает, помогает мне во всем. На концертах она всегда рядышком, а сегодня поддерживаю я ее и желаю ей успехов, удачи и, конечно же, победы. Моя мама самая лучшая, потому что она нас растит, за нами ухаживает. И она самая-самая лучшая на свете. Она любимая. Моя мама самая лучшая, потому что это как солнце в нашей душе. Оно ярко нам светит и согревает нас. По итогам состязания все мамы были признаны лучшими. Конкурс «Самая лучшая мама на свете» был организован Домом дружбы народов при поддержке Государственного комитета по делам межнациональных отношений и депортированных граждан Республики Крым и Федерального агентства по делам национальностей России. София Шукурова, Ибраим Ганиев, телеканал Миллет. В Крыму проходит турне крымско-татарского народного ансамбля «Хайтарма», приуроченный к юбилею легендарной крымско-татарской артистки, художественного руководителя государственного ансамбля песни и танцы крымских татар «Хайтарма» Ремзия Бакал. Турне будет транслироваться на нашем телеканале. В Симферополе состоялся открытый чемпионат по ориентал-спорту. Кроме городских команд, на чемпионате приняли участие команды из города Саки, Евпатории и Феодосии. Тему продолжит Мавиле Юб. На открытии чемпионата заместитель председателя Государственного совета Ремзи Ильясов пожелал участникам успеха. Он отметил, что в скором времени планируется открытие дворцов спорта в Симферополе, Ялте, Феодосии и Евпатории. Спортом занимаются не только крымские татары, но и представители других национальностей. У крымских татар спорт в крови. В большинстве крымские татары занимаются борьбой. Ориентал спорт не является исключением. Наш народ привык бороться.
Около 100 спортсменов от 7 до 40 лет боролись за звание лучшего. На татами по-настоящему было жарко и зрелищно. Каждый спортсмен продемонстрировал свои умения и профессиональную технику. Ориентал, будем говорить, это всестилевое развитие боевых искусств. Это вид спорта 21 века. Это очень популярный вид спорта сегодня не только в России, он по всему миру сегодня активно развивается. Это молодой вид спорта, он развивается всего 4-5 год. Ориентал спорт объединяет ударную технику руками и ногами и борьбу по единым правилам. В ориентале спорте себя могут найти приверженцы различных боевых искусств, потому что этот вид состоит из нескольких разделов. Ориентал популярен среди крымской молодежи. Соревнования, открытый чемпионат города Симферополя по ориенталу и открытое первенство города Симферополя по ориенталу, то есть всегда собирает такое количество участников. Здесь ковер может принять 60 схваток. То есть получается, что максимально мы заполнили сегодня этот зал. Поэтому и еще остались дети и взрослые, которые не попали, по разного рода причинам. То есть это говорит о том, что это действительно нравится, это хороший такой вид спорта, который действительно несет в себе и мужество, и силу, и еще другие аспекты. Абдулла Бекиров – серебряный чемпион мира по кикбоксингу. Парень является членом сборной по тайскому боксу и кикбоксингу. По итогам чемпионата он стал также членом сборной по ориенталу спорту. Занимался многими видами спорта: кикбоксингом, тайским боксом, тэквондо, боксом, немножко борьбой. Самый больше понравился ориентал спорт тем, что он не ограничивается только определенными правилами. Мне нравится этот вид спорта тем, что он уникален сам по себе, То есть ты можешь работать в партере, в стойке. Вот, этим мне он нравится. В чемпионате участвовали не только парни, но и девушки. 12-летняя Дарина Филатова из Симферополя одержала свою первую победу. Спортсменка признается, бой был нелегким. Я только полгода учусь, с весны начала. Именно этот спорт, потому что мне нравится бить и ногами, и руками. Я не знаю, если бы на бокс, то я бы тоже и ноги бы использовала. Это было бы страшно слишком. По итогам соревнования были отобраны 10 спортсменов сборной по ориенталу спорта. Они в начале следующего года будут представлять Крым на всероссийском чемпионате. Мавилеев, Руслан Хохлов, телеканал «Миллет». В Симферополе прошел полуфинал международного песенного конкурса «Турквижн-2016». Творческая команда продюсеров и композиторов объединила всю республику в поисках талантливых исполнителей. И все усилия были потрачены не напрасно, ведь победитель, который будет представлять полуостров в финале международного конкурса в Турции, уже избран. Обладательницей гран-при стала Алсейда Сейдалиева. Подробности в следующем сюжете. Из 100 самых артистичных и ярких вокалистов полуострова, продемонстрировавших свои вокальные способности на главной сцене, жюри выбрали одного победителя. Им стала Алсейда Сейдалиева. Молодая талантливая исполнительница рассказывает, звуки музыки пришли с детства. Ведь мама певицы тоже музыкант, мультиинструменталист. С детства слушала музыку, лежала на диванчике и прям мечтала тоже петь и играть как мама, когда вырасту. И очень рано мне мама дала музыкальную школу в 6 лет, в 13 я ее уже закончила. Потом какое-то время, долгое время работала в театре, в музыкальных постановках, в мюзиклах. Также училась в театральной мастерской после первого университета. Начала писать музыку с 18 лет. В 14, а до этого в 14 уже участвовала там в различных концертах. Алсейда родилась в Самарканде, училась в Лондоне, а сейчас работает в Москве. За все время, которое Алсейда посвятила музыке, она успела поработать в разных жанровых стилях, таких как R&B, джаз, блюз, рэп, рок, трип-хоп и прочее. В отборочном конкурсе «Турквижн-2016» в Крыму Алсейда исполнила песню крымско-татарского исполнителя Дилявера Усманова «Фелегем» в жанре поп. Именно в этом направлении она сейчас и работает. О своем успехе на конкурсе певица дала такой комментарий. Я очень-очень сильно хотела победить. Я готовилась, я, наверное, узнала о конкурсе не так давно.
но я поняла, что мне быстро нужно что-то сделать интересное. Подготовилась очень хорошо, приехала. И огромное желание просто было победить. Потому что я очень хочу поехать и представлять Крым, крымско-татарский народ, петь на своем исторически родном языке. Это для меня большая честь огромная. Певица занимается музыкой всю жизнь и бросать любимое дело не собирается. Уже в декабре обладательница Гран-при Алсейда Сейдалиева представит наш полуостров в финале международного фестиваля «Турквижн-2016» в Турции. Телеканал «Миллет» будет транслировать грандиозный конкурс в прямом эфире. Фатиме Сейтмамут, Мавиле Эюб, Асан Зивадинов, Умер Мустафаев. Телеканал «Миллет». На этом наш выпуск завершается. Команда наших корреспондентов продолжает следить за новостями, так что оставайтесь с нами и будьте в курсе последних событий. До встречи!